Добро пожаловать в мир Хейга. Здесь вы найдете подробные инструкции по регистрации кашля. Поместите модуль стетоскопа внутрь синего кольца на базовом блоке, совместив рельефную линию на модуле со значком блокировки на устройстве. Затем затяните по часовой стрелке. Выберите кашель из списка обследований. Затем нажмите «Далее», чтобы начать регистрацию. Держите устройство примерно в 5 см от рта пациента и попросите пациента кашлянуть 2-3 раза. Запись остановится автоматически через 20 секунд, или вы можете нажать «Стоп» вручную. В заключение. Помните, держите устройство близко к рту пациента, примерно в 5 см. Попросите пациента кашлянуть 2-3 раза. Избегайте следующих ошибок: помещение стетоскопа непосредственно на рот, удержание его слишком далеко от рта,